And drown. That's right. Have mercy. Have mercy, baby. Have mercy. Have mercy on me. I said, hey, baby. Hey, now. What you trying to do? Hey, baby. Кабачки. Раз, раз, раз. Кабачки отправляются в морозилку для заморозки на зиму. Зимой будем жарить. А мы тут плюшками балуемся. Напекли пирожков со смородиной. Время ягодное. Печем пирожки. В общем, сделал я. Выбрал 20 сантиметров грунта. На штык, да? Да. Лопаты. Да, почти на штык. Насыпал слой песка сантиметров 5. И разметил места под канализационные трубы под 110. Одну уже пробурил. Покажи. Там получилось 1,20 м где-то, ну, на всю длину бура. И вот так рядом будет еще. На всю длину бура это будет туалетный. Это туалетная. Слив с туалета. А это будет водяная. Тут будет слив кухонный, ванный и стиральной машины. То есть на 2 ямы. Распределение на 2 ямы. Ну, копаем. Следующим этапом будет состыковка с улицы. С улицы. С улицы. Надо будет на улице высчитывать, где находятся эти трубы.
и с улицы бурить дальше. Погнали. Сейчас посмотрим, кого нам принесли коты. Ага. Походу это крот. Сейчас посмотрим. Возьмем лопатку. Да, черненький. Кто меня тут подбивает? Слепой. Да, это крот. Кстати, это уже второй крот, которого притащили коты. Но первый был намного крупнее, раза в 2-3. Вот это уже второй кротик. Не трогай. Не трогай, не трогай. Не... Ты мажешься об лопату. Так, не трогай. Сейчас выкинем. Вот первый раз вижу, чтобы коты ловили кротов. Результат воскресных работ. Потом плавно будем переходить на улицу и с улицы искать эти дырки. Жарим кабачки. Я крошу кубиками, так удобнее, быстрее жарить. Потом добавим майонез с чесночком. И будем кушать вкуснятину. Вот такой урожай цибули у нас в этом году. Не очень. И огурчики. Первый сбор огурчиков на салатик. Куры уже почти все зашли. Ну что, идем спать уже? Там вот такая туча идет страшная. Ну, походу, она пройдет мимо. Все в сборе.
Дубль 2. Оказывается, мы красиво так говорили, и я не включила. Я не включила. Говори, ты где? Мы вышли на огород. Зачем? Копнуть картошки немножко. Картошки. Сегодня 12 июля. 2023 года. Да, и мы второй день подряд. Вчера первый раз в этом сезоне копали подкапываем, картошку. Да, молодую картошку. А сегодня вот решили второй раз. Вот то, что мы тут с первого кустика накопали. Вот такая. Есть и мелкая, есть и крупная. Есть и желтенькая, Ну, есть и красненькая. Цветущие не надо брать, да? Не знаю. Да бери уже все подряд. А то будет один куст среди огорода. Потихоньку будем подъедать. То на борщик, то на картошечку с укропчиком и со сметанкой. Я говорю, тут надо, картошку теперь надо крупным планом. Типа она вся крупная. Рассказывай, каким безобразием мы тут занимаемся. Ремонтируем колеса. Зачем? Они нам нужны для других целей. Каких? В туалетную яму. Вкинем в туалетную яму. А вот здесь закопаны мои тюльпанчики и нарциссы, которые надо подсушить и пересадить в другое место. Что-то мне такое ощущение, что что-то мы не так делаем. Оно с землей поднимается. Туда что-то подставить, конечно. Земля не вытряхивается. Нет, что-то не так. Оно с землей поднимается. Надо что-то подставлять туда. Наверное, надо... Приподнимать и подставлять. И тогда она... Не вытряхнется, наверное. Наверное, надо мне брать грабельки и потихоньку землю выгребать, искать тюльпанчики и землю. Слушай, кусты, глянь, Пропасть. подросли. Да, Андрюш? Да. Я думала так махом раз-раз, но мы не ищем легких путей. Опять садок зарос. Опять надо косить. Опять надо косить. Ну что ж. Отрицательный результат — это тоже результат. Да, оно Но это долго мне... Оно намокло, глыбой стало. Но все равно мне прессовалось. долго вот это, представляешь, грабельками перелопатить всю вот эту землю. И таких 3 колеса. А где четвертое? А не было 4-го. 3 у нас было? Разве? 3 у нас было. Было 3? Разве 3? Было 3. Напекли рулетиков с ягодами. Ежик, ты к нам в гости пришел? Ты видала, кто тут ходит?
Не бойся. Беги дальше. Ой.